Следующим комплектом в работу зашли 18-е диски. Диски полностью отпесочили, отремонтировали, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Основной цвет будем красить американская чоко-бронза. Финальным этапом строим порошковым лаком. Так, ребят, показываю 18-е диски по черной грунтовой подложке. Сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Дальше диски будем сливать порошковым лаком. Прошел у нас цикл печи, 18-е диски выехали под основным цветом. Сейчас идет процесс нанесения порошкового лака. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат комплекта 18-х ремонтных дисков в основном цвете американская чоко-бронза.